Всем привет! Сегодня я буду готовить вот такую замечательную домашнюю грудинку. Готовится она просто, получается очень вкусная. В магазине вы такую точно не найдете. Для этого рецепта мне понадобится, естественно, грудинка. Обязательно тщательно выбирайте ее в магазине. Видите, у меня какая мясная. Сала очень мало. Она получится очень вкусной, очень сытной. Ее мы разрезаем примерно пополам. Ну, или как вам удобно, чтобы она у вас хорошо поместилась в вашу посуду, в которой вы будете готовить. Здесь у меня не очень удачный кусочек, получается по ребрышкам, поэтому получится не совсем ровно. Вот, посмотрите. Я уже не первый раз ее, как говорится, готовлю. Смотрите, выбирать нужно точно так же, как вы сало, допустим, выбираете. Можно ногтем проткнуть, и сало будет мягкое, как сливочное масло, ноготь входит. И мясо, смотрите, чтобы было розовое, нежное такое, без запаха. Это очень важно. Дальше нам понадобится луковая шелуха. Я ее уже помыла предварительно. Примерно половину выкладываем на дно. И укладываем кусочки грудинки сюда. Старайтесь прям максимально плотно друг к другу, чтобы она у вас много места не занимала, вот так вплотную была. Лук разрезаем вот так на четвертинки. Лавровый листик и чеснок. Я почистила одну головку. Точнее, разобрала просто на зубчики. Чистить его абсолютно не обязательно. Он нам понадобится целым. Мы его просто вот так раздавливаем, чтобы он начал отдавать свой сок. Добавляем сахар 1 столовую ложку, соль 2 столовые ложки и тогда же с небольшой горкой. Душистый перец, там несколько горошин, штучек 10. И черный перец с горошком, примерно чайную ложечку. Ну, вообще все по вкусу добавляется. Любые приправы на ваш вкус, что вы сами любите. Мне очень нравится кориандр. Вот буквально чайную ложечку, он дает такой очень интересный оттенок. Сверху накрываем остатками луковой шелухи. Заливаем холодной водой. Примерно это 1 литр. Но самое главное, чтобы мясо было полностью покрыто. На большом огне доводим до кипения. Как только закипит, огонь уменьшаем и продолжаем варить на маленьком огне. В зависимости от размера вашего кусочка и насколько он мясной будет, минимум это 40 минут, максимум час. Вот мои такие кусочки, я их буду варить примерно час. Все у нас проварилось. Огонь выключаем и оставляем настаиваться. То есть остывает и настаивается. Мы ничего не делаем, не трогаем. Возвращаемся минимум через 10 часов. Можно немножко дольше. Грудинку мы достали, убрали все лишнее, обсушили немножко. В принципе, она полностью готова, ее уже можно кушать. Единственное, что я советую, отправить ее ненадолго хотя бы в холодильник, потому что самое вкусное она становится именно в холодном виде. И также ее можно добавить, сделать такое небольшое дополнение. Особенно это касается любителей остренького. Можно сверху вот так натереть чесноком, что я и делаю, давленый чеснок. Либо острый перец, черный перец, сладкая паприка. Здесь уже по вашему вкусу. И вот в таком виде можно также положить в холодильник. В таком виде ее можно и хранить, и просто она будет у вас лежать. Будете открывать понемножечку, уже можно кушать. Чем дольше полежит, тем вкуснее и насыщеннее вкус будет получаться. И остальные точно так же.
Это у меня будет с паприкой. Напоминаю, все по желанию. Хотите — делайте. Не хотите — можете сразу в холодильничек отправлять. Вот отрежу, покажу в готовом виде. Она очень ароматная, особенно вот такая с чесночком. Посмотрите, какая красота получается. Ни красителей, ничего лишнего. Все натуральное, очень вкусное и просто готовится. Обязательно приготовьте и попробуйте. Всем спасибо, приятного аппетита. Пока-пока.